Алло, всем привет, Малинфест. Малинфест закончился в 2013. Это было потрясающее время. Мы тут жили, радовались, наслаждались. Самое главное, мы здесь питались Словом Божьим. Мы имели общение и мы, мы, мы молились. Сегодня очень многие церкви озадачены, как пробудить людей. Они приходят на разные идеи, делают всякие фокусы, конкурсы и некоторые тратят кучу времени. Но мы оставляем самое важное, самое важное, которое в Библии написано, то, что делала первая церковь. Они имели слово, молитву и общение. И здесь было слово, молитва и общение. И теперь мы закончили. Сегодня была легкая грусть, потрясающее песнопение. Невероятные эти дары были сегодня предъявлены, представлены перед Богом. И теперь вопрос, а что дальше? сядем и повспоминаем, как было хорошо. Но я тебе хочу сказать, меня зовут Сергей Винковский, если ты еще не знаешь, тебе стыдно должно быть. Я хочу сказать, просто вспоминать, это просто затрата, пустая трата времени каждый день должен быть Бог проявляться в твоей жизни. Слышишь, каждый день, слава Боже, может сопровождать такой же силой, как здесь, она может тебя сопровождать. Каждый день. Каждый день ты можешь делиться своей верой. Каждый день ты можешь молиться за своих родных, близких, за своих друзей, за своих врагов. Каждый день. Если ты приедешь сейчас домой и просто закинешь свой записной блокнотик или книжку, или свой iPhone, диктофон, просто закинешь и все, до следующего, мне тебя искренне жаль ты самое главное так и не понял. О том, что ты призван служить. Ты призван служить. И если через год ты отощаешь, Малин 2014 ждет тебя, чтобы снова наполнить твои баки силой Духа Святого, уверенностью в Господе и в своей Христе. Поэтому просто сейчас, когда ты смотришь это видео, когда смотришь этот ролик, подумай, что ты уже сделал после Малина. И если ты не делал, покайся и возьми тетради, напиши, я буду молиться, я буду читать Слово Божие, и я буду общаться, и буду свидетельствовать в Иисусе Христе. Пусть Бог благословит. А если ты не сделаешь, встретимся через год, я тебе сделаю. Пусть Бог благословит.